Если российская сборная выиграет, она сравняется с американцами по количеству золотых медалей. Итак, за, за первую сборную России на первом этапе в плывет Владимир Арсеньков, на втором – брат Андрей Корнеев, позавчера плывет Денис Панкратов и завершает эстафету в первой команде России Александр Попов. Так, тут России, а, а, вот, а вот ты, Владимир, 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 ход, а вот ты не соленого? Дом неожиданность. Технически какой закон американский команды? Мист Джекин, рекордсмен мира 50 метров вольным стилем, а будет он на спине? Он брыка за три рубля. Выполните свой подразделение честно. Хотя, не знаю, американские тренеры просто проверили своего парня. Ну вот, Владимир, смотрите, только что недавно закончился закрыт. Да. Смотри, не упади. Посмотрим, что Тут все-таки только второй, а ветерок пока... Вы спотечу снимайте, я тогда все быстро покажут. Ну ладно, Андрю. снимал, по-русски, да. Нет? Нет? нет, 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 нет. Vamos lá,